Витаю, драгоценные. Івана 6 глава, 40 вірш. І от Ісус Христос Господь наш говорить воля Мого Отця полягає в тому, щоб кожен, хто бачить Сина, та вірить у Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Да, дорогоценные. Воля Отця, щоб всі спаслись. Сына видят все, но не каждый верит. Так же самое, как и в 36 верше, та же глава. Олег, и... Але, как я вам казал, вы бачили мене и не верите. Да, и также с Писанием Святого. Берут люди, бачат, но не верят. А докажите, а вот проверьте, покажите знамения обезьяны от большого взрыва. Так что драгоценное вечное життя в Иисусе Христе. Да благословит вас Господь. Спасешься ты, спасется весь твой дом. Подумайте.